Да, очень я рада встретиться вот вашей библиотеке с этим удивительным. Я бы даже сказала явлением. Большой поэт это всегда целое явление в жизни. Он как-то он как-то вот проводит через себя через свой творческий через свою творческую палитру проблемы всех и вся с которыми мы встречаемся и дает нам и да, как бы дает надежду вот в своих образах дает надежду не потеряться не не заблудиться не думать что только что это только у тебя так это так у всех вот, например, «Сохранение» – ясная, тихая сила любви. Как современный, как это всегда будет интересно, всегда будет приковывать магия этих вот строчек. Сила страстей – приходящее дело. Силе другой потихоньку учусь. Есть у людей приключения тела. Есть приключения мыслей и чувств. Тело само приключение искало, а измочалилось вместе с душой. Лишь не хватало, чтоб смерть приласкала, но оказалось бы тоже чужой. Все же меня пожалела природа. Или как хочешь ее назови, Установилась во мне, как погода, Ясная, тихая сила любви. Раньше казалась мне сила огромной, Громко стучащей в большой барабан, А стала тобой в нашей комнатке темной. Палец свой строг, Старшенький наш неразборчиво будет, и разбудить его это табу. Старшенький каждый наш скрип караулит, новеньким зубом терзая губу, мне целоваться приказано тихо. Плач целоваться совсем не дает, детских игрушек неразбериха и стройный порядок вокруг создает. И подчиняюсь такому порядку, Где словно тоненький лучик светла Мне подшивающая подкладку Быстрая бережная игла. В дом я ввалился, еще не отпутав, В кожу вонзившиеся глубоко Нитки всех злобных дневных лилипутов Ты их отпутываешь легко. Так ли сильна Вся глобальная злоба, вооруженная до зубов, Как мы с тобой, безоружные оба, Как безоружная наша любовь. Спит на гвозде моя мокрая кепка, Спят у порога трепичной львы. В доме все крепко, И в жизни все крепко, Если лишь дети. Я бы хотел, чтобы высшим начальством были бы дети, начало начал. Боже, как был Маяковский несчастен тем, что он сына в руках не качал. Ну вот, понимаете, это, э, скажите, это, ну вот каждый ведь задумывается о том. О чем и сейчас говорит Евтушенко. Вдруг такой тонкий и такой и свой, со свойственной ему иронией лирик. И в то же время это писатель, живописатель истории, живописатель э, общественных процессов каких, какие скандалы вызывало это имя в свое время в то время, когда он собирал стадионы, я и сейчас э, смотрю, он уже Украину э, э, концертный зал берет, и любопытных находится достаточно, чтобы прийти, потому что это уникально, это удивительная личность. Как бы он мне напоминает иногда скомороха, такого народного э, э, артиста, не в смысле с медалями звания, а вот э, даже, даже порой вы знаете, который э, в своей иронии удивительной говорит правду, колючую, жуткую порой, но он находит в себе силы ответить на все, на все, что он видит, потому что он видит образами, а не э, конкретными, как бы сказать, э, вот буквами и э, материальными что ли подтверждениями Евтушенко это моя юность. Евтушенко это прорыв в духовность в свое время, когда вот он, ну, все знают, это в политическом музее в Москве, когда при, вот эти знаменитые все были встречи: Рождественские, Евтушенко, Байла Ахмадуллина. Это, это были кумиры, кумиры, вот как сейчас гламурные какие-то там звезды. А тогда это были вот, вот эти люди, которые собирали стадионы, и молодежь набивалась туда. Они жаждали слова, жаждали мыслей, жаждали э, подсказки, где этот свет в конце тоннеля. И эти люди нам говорили как, собственно, всегда и все большие поэты. Так что спасибо вам за встречу с Евгением э, Санчем Евтушенко. Спасибо. <OTRAT2> <звлёк> Дамы и господа, ваши бурные аплодисменты Евгений Евтушенко. взвитая в высоту, рычала труба, налегала. Он мир трубил, как любил, украден у мира могилой, еще до рождения он был украден у Африки милой и скрытой местью раба, цепи невольничьи предков, всех в рабство, как Малолетков захватывала труба. Он скорбно белками мерцал, Глобально трубя и горланя, Дедоновский бывший пацан Из города Нью-Орлеан. Великий Сачмо был в поту, И ноздри клубились, как жерла, И зубы сверкали во рту, как тридцать два белых прожектора И лился сверкающий пот, Как будто бы вылез прекрасный, Могущественный бегемот, Пыхтя из реки африканской, Записки топча под луком И ливень с лица вытирая, Бросал он платок за платком раскрытое чрево рояля, и вновь к микрофону он шел, эстраду вминая до хруста, и каждый платок был тяжел, как тяжкая знак. попадешь ли ты в рай? Навряд ли. Но если дастся, тряхни стариной и сыграй. Встряхни ангелков государства, и чтоб не жури Маша, подарившая мне с тех пор, Как было написано это стихотворение, Двух сыновей Митю и Жену. Последняя попытка стать счастливым, Припав ко всем изгибам, Всем извивам, Лепечущей, дрожащей белизны И к ягодам, Последняя попытка стать счастливым, Как будто призрак мой перед обрывом И хочет прыгнуть ото всех обид Туда, где я давным-давно разбит. Там на мои поломанные кости присела, отдыхая стрекоза, и муравьи спокойно ходят в гости В мои пустые бывшие глаза. Я стал душой, я выскользнул из тела, Я выбрался из крошего костей, Но в призраках мне быть осточертело. тело. И снова тянет столько пропастей. Влюбленный призрак пострашнее трупа, А ты не испугался, поняла. И мы, как в пропасть, прыгнули друг в друга, Но распростерши белые крыла, Нас пропасть на тумане подняла. И мы лежим с тобой не на постели, а на тумане. Нас держащем еле-еле. Я призрак, я уже не разобьюсь, Но ты, желаю, за тебя боюсь. Вновь кружит ворон с отливом И ждет свежинки, как на поле бит.